Добрый день, Следственный центр ООН Дмитрий Минск, переулок Артура, дом 4, корпус 1. Насос Партизан 1500, обычный фекальный насос. Покупатель заявляет, гудит, не работает, не включается. Включали второй раз, продан в августе этого года. Выглядит довольно новым. Итак, как производится диагностика? Проверяем вначале, нет ли у нас короткого замыкания на корпус. Включаем на прозвонку наш вольтметр. Между собой оно звонится, конечно же, а так оно звониться не должно. Меняем. То же самое, 0. То есть короткого замыкания нету. Далее берем ключ на 17, желательно длинный, и просовываем его, чтобы напрямую болт крепления крыльчатки. Не крутится, но очень плохо. То есть, скорее всего, здесь идет засор. Включать нет смысла, значит. Здесь мы его не будем сразу разбирать. Для того, чтобы его разобрать, понадобится, давайте чуть приблизим, ключик на 10. Ну, для удобства можно взять шуруповерт с головкой на 10. Это нам уже не надо, убираем. Это тоже пока не надо. Так, отпускаем болты крепления подставки, чтобы добраться до крыльчатки. Так, далее берем шуруповерт, головка на 10 и откручиваем болты крепления подставки. Болт длиннее почему-то стоит, скорее всего, за кто-то его вскрывал. Снимаем, да, и что мы видим? Видим, что в рабочем колесе и на корпусе, вот крышки, у нас большое скопление волокнистого вещества. Волокнистое вещество запрещено, читаем инструкцию по эксплуатации. Для таких насосов нельзя перекачивать воду, содержащую волокнистые вещества. То есть вот мы их извлекли. Сейчас будем откручивать. Видите, уже сразу начинает крыльчатка у нас свободно вращаться. Но все-таки мы сейчас открутим наш болт. Ой, извините, гайку крепления на 17, ключик наш. Чем-то нам необходимо заскополить этот насос. Это может быть любой подручный материал. Например, пассатижи. Будем крутить вот в эту сторону. Берем наши пассатижи, трещотку, ключ на 17 и откручиваем гайку. Откручиваем гайку. Да. Достаем наши пассатижи. Снимаем крыльчатку. Здесь будет шайба еще. Гровер. Снимаем крыльчатку, там еще есть шпонка, ее не потеряйте, потому что очень важно, чтобы она осталась на месте. Итак, да, что мы видим? Видим, что волокнистое вещество намотано на ротор. Клиенты, возможно, пытались чистить сами, но почистили не до конца. Значит, мы сейчас это все быстренько очистим. И продемонстрирую вам, что данный насос начнет работать. В случае это, естественно, не гарантийный. Инструкция по эксплуатации сказано, вода не должна содержать вещества волокнистые. А в гарантийном свидетельстве сказано, что при попадании посторонних веществ, из-за которых вовнутрь оборудования, из-за которых оборудование перестает работать, также является не гарантийным случаем. Обращаю внимание, вот эта шпоночка, мы увеличим, шпонка на валу, на которую потом, вот она, видите, на которую потом мы посадим нашу крыльчатку с пазиком, она должна обязательно оставаться. Ну, тут мы должны это все очистить. В общем-то, это все можно делать подручными средствами. Ничего тут такого серьезного или сложного нету. Сейчас мы просто возьмем
компрессором продуем эту оставшуюся пыль. И будем собирать все обратно. Немножко еще почистим крыльчатку забора воды. Взяв какую-нибудь металлическую щеточку. Случай этот не гарантийный, но так как оборудование, в общем-то, выглядит действительно хорошо, поэтому по согласованию с поставщиком это будет безвозмездно для покупателя в целях диагностики. Мы все это прочистили. Сейчас установим все это назад и проверим его работоспособность. Итак, одеваем наше рабочее колесо так, чтобы шпонка попала на паз. Далее одеваем гровер, гайку, гайку необходимо зажать. Опять же, можно использовать, конечно, пистолет, но усилие здесь не требуется большое, поэтому будем зажимать просто, используя какой-то подручный стопор. Опять же, как в нашем случае мы снимали с использованием пассатижей, так и зажмем с использованием пассатижей. Вот так. Сильнее уже это и не нужно. Извлекаем наши пассатижи и ставим на место. Ну, для того, чтобы продемонстрировать, проверяем, работает он или нет. Можем подключить его сейчас к сети. Подключаем к сети. И поднимаем вверх поплавковый выключатель. Как видим, оборудование запускается и работает полностью исправно. Воду даже нет смысла опускать, мы не будем этого делать. Все работает. Ну, крышку сейчас поставим обратно. И еще раз проверим уже в полной комплектации. Так, берем наши болтики, запоминаем, где стоял длинный, почему-то, скорее всего, покупатель сам его скрывал, возможно, винт был утерян. Ставим это обратно. И зажимаем
стали ключом по диагонали. Не прикладывайте слишком большие усилия, потому что сорвете резьбу. Если чувствуете, что уже дожато, то на том и останавливаетесь. Так можно проверять как новые недавно купленные насосы, так и тоже, которые проработали много времени. Тут обращайте внимание, что здесь будут заржавевшие болты. Итак, ставим наш насос. Подключаем его к сети, электросети. Для диагностики положим сюда вот листик бумаги. Поднимаем наш поплавок. Включается, лист падает. Ну, все исправно. Оборудование исправно. Пробуйте, главное ничего не сломайте. Все удобно.